поздравить, а вас с праздником поздравить. Рождество, Рождество, нам спасение принесло. Несть Христос рождается, мир весь обновляется. Ночь волшебная идет, ночь идет святая. Радость тихую несет, души просветляет. Здравствуй, здравствуй, Рождество, мы тебя встречаем. Пусть на это торжество не войдут печали, пусть не будет больше слез, горе не бывает. И младенец нас Христос всех благословляет. Говорят, что в рождественский вечер отворяются всем небеса. И услышан любой на планете святых ангелов тех голоса. То ликуют небесные жители, прославляя рождение Христа. Нашей веры и жизни Спаситель, святой праздник любви Рождества. Дом к вам входит Рождество, встретьте с радостью его, светлой верою в сердцах и молитвой на устах. Пусть оно вам принесет радости во дворах, пусть рождественской звездой новый ваш озарит покой. Под покровом ночи звездной дремлет русское село, все дороги, все тропинки белым снегом замело. Кое-где огни по окнам, словно звездочки горят. На огни бежит сугробом, со звездой толпа ребят. Под оконцами стучатся, Рождество твое поют. Христослава, Христослава раздается там и тут. Им в нестройном детском хоре так таинственно чиста, так отрадна весть святая о рождении Христа. Рождество Христово, ангел прилетел. Он летел по небу, людям песню пел. Вы, люди, ликуйте все дни, торжествуйте дни Христова Рождество. Вы, люди, ликуйте все дни, торжествуйте дни Христова Рождество. Светлый праздник Рождества, нет счастливее торжества. В ночь рождения Христова на земле зажгла звезда. С той поры, через столетия, нам она как солнце светит, согревает верой души, чтобы мир стал краше, лучше. Дарит искры волшебства, светлый праздник Рождества. Мир приходит в каждый дом. Поздравляем с Рождеством! Ну, спасибо, дети! Рождество святым чудесным! Поздравляем от души на просторах, на небесных! Звездочка, плывет тиши. И в этот день мы говорим о рождении Христа. В этот день молчать не могут наши детские уста. И сердца желают славить, не смолкая ни на миг. Прославляйте Бога с нами. Не молчите, Он велик. Дни рождественские надо совершать одно добро. Помогать хотя бы словом тем, кому не повезло. Безотчетного утешить, безучастного простить и хотя бы своих ближних научиться нам любить. То сегодня дивным песнопением полны небо и земля. Мир отмечает день рождения Христа, Всевышнего Царя. Наш Спаситель и Заступник, надежда наша, наш покров. Грехов, ошибок искупить и безусловная любовь. Вам в этот день желаем света, в душе согласия и в семье. И пусть Господь своим советом откроет путь ваш на земле. Торжествуйте, веселитесь, люди добрые со мной. И с восторгом облекитесь, призу радости святой. И с восторгом облекитесь, призу радости святой. Ныне Бог явился в мире, Бог богов и царь царей. Ни в короне, ни в порфире, все небесный иерей. Ни в короне, ни в порфире, все небесный иерей. Он родился не в палатах и не в убранных домах. Там не видно было злата, где лежал он в пеленах. Там не видно было злата, где лежал он в пеленах. Невместимый он вместился в тесных яслях, он бедняк. Для чего же он родился, для чего же беднотах? Для чего же он родился, для чего же?
теперь нам так, для того, чтоб нас избавить от дьявольских сетей, возвеличить и прославить нас любовью своей. Возвеличить и прославить нас любовью своей. Вечно будем Бога славить за такой день торжества. Честь имеем вас поздравить с днем Христова Рождества. Честь имеем вас поздравить с днем Христова Рождества. Много лета вам желаем, много-много-много лет. Много лета вам желаем, много-много-много лет. Много лета вам желаем, много-много-много лет. Дети ходят по домам, угощений дайте нам. Пожелаем вам удачи и здоровья в придачу. Рассказали вам стишки, вы нам дайте пирожки. Пожалейте деточек, дайте нам конфеточек. Калидуй, калидуй, я зайду в избу любую, попрошу хозяйку сладости давать, и печенье, и конфет, и с орехами щербет, пастилу и мармелад, сладкое, вкусное пирожное, сладкое мороженое. Мы и сами будем есть и друг друга угощать, а хозяина с хозяйкой добрым словом вспоминать. Ну что ж, спасибо, детки, а я вам дам не конфетки, а всем по порядку дам шоколадку. Вот какие шоколадки Барни. Давайте я вам буду каждому давать, и всем по порядку даю шоколадку. Ну она такая, какая-то с печеньицем, в общем-то. Держи, да? Шоколадка. Шоколадка, шоколадка. Шоколадка. Ну, она вкусная, в общем-то. Это вы потом тогда съедите.